Информацию. У нас есть органа туда, мы все эту информацию подаем. Давайте тогда так, либо вы берете у нас именно, вы сейчас, как вы говорите, на каком основании вот такая таблица, чем вы аргументируете это, и все это, да, там, какой закон нам позволяет регламентирующую эту таблицу здесь, и все. либо мы делаем это как отчеты, тогда вы берете просто наши отчеты и разбираетесь в них, Готовы. либо да, либо тогда мы вам предоставляем просто информацию в плане технической ошибки. Принято. Ну, серьезно принято. Увидели. Так в группе это не приняли. Уже неделю как обозначили. Именно для того же, вы приняли время. Честно Но? вам сказать, я не хочу плакать и рассказывать, сколько у нас работы. На нас повешены все областные программы. А люди у меня не предусмотрено количество. Вот вы сейчас нам говорите, вы им получите получите на всю базу законодательную. Так зачем нам заниматься этим? Эко ну, мы, мы разве, разве так, говорили? Мы, мы так говорили? говорили? мы же так не говорили. Ну, давайте мы будем да, либо там агрессивные. Вот ну, мы, мы вас очень просим, сбросьте ссылки. Вы можете Ой, ссылки спросить. Вот сейчас, бы сейчас вы сказали указать. ссылки. Вот я с вами согласна. Мы Конечно. вам сбросим ссылки, вы просто сами будете выбирать. Конечно. Так? Назовите постанову, постанову кабинета министра, да, номер и число. Да, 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 либо мы вам предоставляем информацию, но это свободная форма, либо просто мы вам сбрасываем отчеты и но Тогда это, получается не свободная форма, а в соответствии с законом про доступ до публичной информации. Вы, Вы наставите информацию. на этом порядке, Конечно. Не вопрос. Нет, ну, но нет, тогда нет, мы нет, вынуждены нет. будем обратиться к низкому голове, для того, чтобы он к нам опять же внес изменения в это, в это решение. И срок нет. нереальный, невозможный. А, Если да, бы мы... Мы еженедельно как мы планировали все эти вопросы отработать то э, если бы мы хотя бы сегодня поведомление сформулировали увидев что за месяц поймите за месяц мы должны его оприлюдно ты поведом про дату месяц, вопытания э, громадских слухать за месяц то мы уже не успеваем сегодня уже 19 ну это страшно огорчительно хотелось получить бы подарок профессиональному дню не армейки каждый слушает. То есть вы предлагаете нам сегодня, спустя две недели, вы подумали, не получается у нас такой э, режим работы, о котором мы говорили Вы предлагаете нам все письменно? Не вопрос. Не вопрос. Это затянет. Это затянет. Это затянет. А, а, затягивать. Светлана вы, Для чего организовалась а мы, рабочая мы, группа? Вам, для мы для вам дали цифры. в данном случае не сухие цифры и документы, потому что это горы. Горы бухгалтерские, они, они вам не нужны, вы все равно не разберетесь, вы запутаетесь. Мы вам сделали анализ, как, как, как вот вы дали видение свое, мы вам сделали вот такой анализ, хотя, опять же, ни одной законодательной базой не, не говорится, что мы еще должны делать анализы такие. Но мы сделали. Не-не-не, мы не говорили, что вы нам должны дать анализ. Мы говорили, что мы дали информацию фактическую о выкарастанных, закупленных. Данном... А мы будем делать анализ. Мы, это наша задача. Не-не, я понимаю. Но, понимаете, как вам сказать учет всего того, что ведется, это огромный кир. Да. И, ну как, у нас, у нас даже есть... Я понимаю, если силовики да, там вот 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 сидят, я вот скажу, если они да, чего-то просят, мы просто... Это невозможно сделать. Они приходят сами, смотрят, что им надо, выбирают, там, и так далее. Для вас мы пошли Второй на вариант, да, разрешения проблемы. Все-таки вы могли бы нам еще тогда 5 числа сказать, подадите, вот мы вам дадим, у нас времени нет, а вы выберите, что вам надо. Вы нам, понимаете, как вы напишите это Тогда, чтобы мы видели, вот перед глазами она лежит, и мы знаем, значит, просто этот пункт, вам надо, вам надо ответить вот так, вот этот вот так, вот этот вот так, и мы сделаем. Вот смотрите, что год назад, Вот назад, когда я у вас собрала информацию про лики, я получала совершенно другие таблички. Вот тут понятно, что атропина, дота, понимаете, на такую-то сумму сульфиты хотя бы так, но они у вас а же жвы. Все все. Сейчас вы даете не. еще один вариант. Это центр так какая разница, ну да, разница А В центре перечки медикаментов табличка. вот так, в отличие от стационарной. Можно нарисовать табличку. Хорошо, хорошо. Давайте а принимать решения. Значит, давайте принимать решения. на сегодняшний день. Бол, мы вот да, тут да, собрались. То, из того, что мы имеем, мы не можем якисно, належно проанализовать да, и сделать рекомендации, что до выправления ситуации в месте, что до обеспечения граждан бюджетными ликами. Правильно? Нет. Вы согласны? Тогда давайте договоримся, как мы построим нашу спюрацию в этой рабочей группе. То есть наша задача, вы нам предлагаете сформулировать, сформулировать запрос информационный, податый в миссию в виде охраны здоровья, сколько вы нам будете давать ответов. Ну да, сколько это? Объясняю. Согласно закону, 5 дней. публичная информация, 5 дней на информацию, которая... Что такое публичная информация? Это та информация, которая уже находится в учреждении в готовом виде. Почему и дается 5 дней? Что сделать с нее копию и предоставить не требует долгого времени. Следующий Если вопрос. мы говорим об информации, которая не готова, это уже не может считаться публичным на нее на ее подготовку требуется время, и это совершенно другими законами. Туда потарок. Хорошо, может, можно Да, помню. Скажите, пожалуйста, может вы нам подскажете, какой вы можете уже готовый документ предоставить нам? Да? Может ну, быть, какой-то уже готовый. Может быть, акт документальной ревизии, там уже с выводами, с рекомендациями, ах, там и со Понимаете, может быть... ревизии, это информация с обмеженным доступом с распоряжением. Вот поэтому я и не настаиваю, а... есть такое. Это распоряжение мискового. Да, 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 контролирующим органом рабочая группа да, и даже может быть. А мы же не, не судим. Нет, мы, мы не хотим никого взяли. не судить, ничего. Не мы просто... будете Нет, будете я, не треп, я не требую. Во-первых, я не требую. Я у вас совета. спросила, когда как, как, да, как а вы, вы можете судите, подсказать? Может быть, этот документ, может, у вас есть что-то которое да? которая бы нам помогла понять ситуацию, тут что, что да, То есть что мы можем людям предъявить, порядок, показать? что? И вы користали. Поэтому мы вас спрашиваем, какие у вас есть материалы уже готовые? Для того, чтобы мы могли с ними поработать и на даты рекомендаций. что-то ну, эффективно. То, технология. что вы сделали после 5 числа, то, что отправляли, я не знаю. Ну, точно. Да. То... Но это точно у вас не предусмотрено. Горосли, ну, это хорошо. вы сидели делать. И тем не менее вы сидели это и люди Значит, люди. Мы, люди, не, не, не люди а люди? Лютик Это люди Кто такая Лютик, непонятно. А зачем это такие Если вы говорите, что у вас есть материалы. Зачем вы это делаете? Вы сейчас говорите только то, что у нас есть наличие. наличии. Но вы сидели, мы две недели потеряли, вы делали это. Зачем? Нет. Ну ну, я логика где? Нет, я говорю, там все у нас есть. На медикаменты, предметы медицинского назначения, городские цифры и больницы это все давали. Вот, они же сидят коллеги. Дальше, фонд оплаты труда. Общая цифра, врачи. А что у вас есть? Название дайте нам этих таблиц, и мы у вас их запросим, для того, чтобы мы вместе могли поработать и вы выработать рекомендации, что до запечнения доступа граждан до... Да я понимаю, Света, но нет просто в природе что таблиц есть? под каждую что рабочую есть? группу. Я не говорю, что есть, как? как они называются. В каком количестве, в каком объеме? И плюс меня интересует немаловажный вопрос. Согласно закону про доступ до публичной информации, там больше...